Друзі, арес ті перші проголовну поїхала. Українська контррозвідка отримала несподіваний сигнал із серця Донбасу. Прості мешканці, що роками були змушені терпіти окупацію, і русський мір почала відкрито протестувати проти присутності російських військ. Серед них опинилась жінка безпосередньо сувора, ніколи не пов'язана з політикою. Вона вийшла на зв'язок із місцевими фірми. Спитала: прямо: ви нас кормили усі ці роки? Тепер кого ви годуєте за її словами, стрімко поширилися телефоном? Її слова стрімко поширилися телефоном. В групах і на радіо. Ця проста промова перекинулась через лінію фронту і захлеснула інформаційний простір Кремля. Місцеві жителі Донбасу почали організовувати стихійні демонстрації, блокади російських патрулів, поширення листівок. І з реальними цифрами про витрати на війну, викриття списань на реконструкцію з боку окупантів. Люди, колись змушені мовчати, тепер кричали, де ваші обіцянки серед них батьки, що втратили дітей, фермери, в яких конфісковували. Але врожає працівники, які отримували мізерні виплати. Вони зненавиділи систему, яка підулом карала і рівно все розповідала, як забезпечує. Вони втратили страх. Це породило кризу всередині російських військових підрозділів. Солдати змушували виконувати безлузді накази. Чули від місцевих про зради про марно смерть, деякі відмовлялися виходити на патрулі. Перекидались мостами, здавали зброю, шукали як вижити. Командири відчули. Під ногами сиплеться ґрунт легітимності. Інформаційна система Кремля раніше контрольована, виявилась пробита кадри, доповідь, ідея. Місцеві жінки відкрито засуджували окупантів, розходились соцмережами, викликали емоційний відгук. По всій країні і за кордоном кремлівські пропагандисти спершу зневажали, потім агресивно атакували фейк, агенти Києва, зрада Донбасу, але це лише підлило масло в вогонь. Люди знали, що казати. Власне, очі бачили, що добро зло давно змішалося. Вони бачили зруйновані домівки, вбитих людей, обіцянки, спецрежимів, особистих статусів, що не діяли. Тепер вони вийшли проти тих, хто обіцяв захист. О, що говорить росіянка з Курська. Суджа, Курская область, докладываю обстановку. Читаю комментарии и просто в шоке. Оказывается, я гражданин России, который живет в Курской области, в городе Суджа. Что? Предательница! Путин, который не защищает границы России. Путин, который Российскую армию отправил почему-то в чужую страну, другие территории охватывать и присваивать к России зачем-то, но свою территорию России не защищает. Второй месяц нас кормит украинская армия. Путин почему-то второй месяц бросил свой регион Курской области. Люди что, должны с голоду умирать? Так кто из нас предатель? Российская армия, Путин или я, который сидит у себя дома? Заметьте, я не нападаю на Украину. А Путин и российская армия нападает. Но при этом свою границу и свою Россию Курской области не защищает. Слава Украине! Украинцы, вы молодцы! Я вами восхищаюсь. А вот что говорят местные жители, это в чем зазнаются сепаратисты? В Донецке в целом все к воду сделают, это явление временное. Ну, по воде мы уже сто пятьсот раз обсуждали, это явление навсегда, воды там просто больше не будет, ребята. Точно так же, как в Мариуполе, не надо... Э, ну, это знаете, я вот оказать, наша влада никогда не будет не красти, знаете. Вот ну, мы ж в это верим. Ну, мы же хотим в это верить. Конечно, вот так и в Донецке вода скоро будет, скоро ее изрублять. Вот это с одной области, знаете. Можно, конечно, в это верить, но вы же понимаете, что это э, фэнтези. Ну, что это какая-то фантастика, друзья. Во-первых, а в целом все ок. Э, вот я так наблюдаю за этими всякими их блогерами. Ихними. Их ними. Их. Их. Их блогерами, шмогерами, вот этими королевными, э -э сириусами. Короче, какой я вы вывод сделала? Э -э во всей республике ДНР, молодой, процветающий, в частности в Донецке, живут хорошо военные. Военные, естественно, те, которые... Ну, работа у них такая, да, вы поняли. Вот эти батальоны Востоки, всякие вот это бла-бла-бла. Ну, естественно, э -э те, которые там войска РФ, которые находятся, они же там тоже чи командировочные, чи Бог его знает, на зарплатах зарплаты у них хорошие, естественно. Вот. И они там, естественно, живут хорошо. Местные там живут хорошо. Те, кто обслуживает этих военных. То есть королевна, вот вся Андреевская, ДНР. Вот она живет хорошо, да, она может себе позволить, например, пойти в Донецк Сити и накупить мешок каких-то платьев турецких, турецких, красивых, модных, хороводных. Я уверена, что у нее дома есть вода. Иногда она даже ездит на какой-то машине, правда, не показывает на какой. Но я думаю, там и машина не очень, поэтому и не показывает. Если бы там была нормальная тачка, она бы уже понтовалась, бы страшно на ней. Видать, ей кто-то дает свою какой-то какие-то мужики дают ей покататься в своей тачке, но она ними не светит. Вот. Сириус хорошо живет. В одном из роликов видела его э, квартиру. Так он чуть-чуть показал. Ну, такой ремонт, э, скажем так, морально устаревший, но физически новый. И, в принципе, в нормальном состоянии. Я уверена, что у него тоже вода есть. Естественно, пушилины, шмушилины и все военные но они не сидят без воды, ребята. У них там все есть, все прекрасно. Они могут себе позволить там э, мотнуться на шопинг и в Ростов, в торговые э, центры. И пошопиться, и пожить красиво, и рестораны, и все остальные. А мирные живут просто на дне. Люди на оккупированных территориях потихоньку начинают приходить в себя, конечно. Сначала был такой энтузиазм, мы молодая республика, у нас тут все будет классно, мы тут сейчас все порулим, у нас тут будущее, а в Украине будущего нету. Это в частности так мне рассказывали мои подружки, которые остались в Донецке в оккупации, они очень так яростно поддерживали оккупацию, там ходили на эти все выборы, то есть и они мне рассказывали, что вот в нашей там загнивающей Украине нету никакого будущего. И что я очень зря э, выбрала Украину, что я очень зря поехала в Киев. Я не осталась там ну, в Донецке, в этой оккупации, потому что у них молодая республика, очень классно. А я как бы, ну, а я как бы очень глупая, потому что выбрала Э, ну, свою страну граждан, гражданином, которой я являюсь. То есть у меня гражданство Украины, я, у меня национальность украинка, у меня батьки украинцы. Ну, с я буду жить с россиянами, я не догоняю, если честно, если я не представляю русским. Где я русский и где я? Это, то есть абсолютно две разных нации, поэтому я, в принципе, поэтому-то и, и в Украине, да? Так вот, сейчас, после там, 11 лет оккупации, вот там в Донецке такие проблемы с водой, в любом случае там все идет на спад, ребята, ну нету там никакого развития, ну нету там ни работы. Ну, смотрите, это ж, ну, это ж не, не какие-то там секреты, да, что Донецк при Украине процветал, и какой он был, и какой он стал сейчас. Ну, я просто не понимаю, какие вам нужны еще аргументы. То же самое будет происходить и с Мариуполем, ребята, то же самое. Будет только стагнация, будет только спад из городов-миллионников, да, таких крутых, крутых городов, процветающих, эта территория просто превратится в какие-то вот ПГТ, села, колхозы, деревни, и ничего там не будет, ребят. Как бы это ни прискорбно не звучало, Путину нужны только территории, люди ему не нужны. Если бы ему нужны были люди, он бы людьми бы занимался, да? то есть там бы было бы развитие и работа, минимум вода. Ну, давайте так, минимум вода. Я думаю, водопровод проложить бы они смогли. Да, я вот смотрела э, Пушилина с этим каким-то там, я не знаю, репортером их последнее видео, да, там Пушилина. Ну правильно, в Москве проложили сколько-то там километров метро. То есть Москва развивается, Москва как город процветает, а зато в Донецке водопровод не могли проложить. Ну это ж показатель, понимаете, это показатель. Поэтому, а наши люди, там те, которые вот остались на оккупированных территориях, у них промыты мозги, они там бедные, ну они бедные и несчастные, но это их ответственность, ребята. Это их ответственность. Те люди, которые вот там за, за Россию живут без воды, я вообще, ну, честно, вот комментатор пишет, спроси, типа, у тех, кто остался там в Луганске, в Донецке, любят ли они Украину. Зачем мне спрашивать это люди нищие и физически, и материально, и морально, зачем с ними разговаривать? Ну, ребята, ни один адекватный человек, нормальный, здравомыслящий, не будет жить в условиях без воды. Ну, ну, ну никто не будет жить без, в условиях без, без воды. Вы что, смеетесь? Уже, блин, нормальные люди все побросали, попережали, все заново начали, и квартиры покупали, и бизнес поначинали, и все, блин, круто но жить с коллаборантами, оккупантами еще и в таких жестких условиях ну это я не знаю, ну, ну друзья давайте брать на себя ответственность любят Украину, не? ну не любите я не знаю, живите без воды, без канализации не любите дальше, глупство какое-то честно бля, народ, это что вообще такое мне сейчас для того, чтобы заправиться мне надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей, потому что за литр 5 рублей по талонам. Нормально. Ну что? Да пошла банкомат искать. Что у вас тут, я не могу понять? Что за жизнь такая? Что это? По вот, По 10 литров. Пошла меню. Да. -да. Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин. Вот так. В 2014 году Дмитрий Анатольевич Медведев заверил, что ни один крымчанин Севастопольс не пострадает от того, что Крым вернулся в Российскую Федерацию. У людей забирают землю, заставляют сносить дома за свой счет. У многих прописаны там дети, старики. Их просто выселяют на улицу, сносят единственное жилье без какой-либо компенсации. Это просто беспредел, что происходит в Севастополе. Мы купили землю в СНТ Милосердия в 2018 году. Построили дом. Это наше единственное жилье. И многие люди в нашем СНТ в точно такой же ситуации. Правительство города Севастополя обещало нам помочь. Но до сих пор идут затяжные суды, дело оттягивается. Мы очень просим нам помочь разобраться в этой ситуации. Спасибо. В 2020 году я продала квартиру матери, которая находилась в городе Мариуполь, чтобы построить здесь дом, чтобы перевести сюда свою семью, мать и сына. Забираю здесь землю. Я хотела строить дом. Получилось, в Мариуполе ничего нет и здесь просто забирают. Они сейчас живут на съемной квартире. Вернуться им тоже некуда. Куда им идти? В 2021 году я купил здесь земельные участки, которые были в собственности у людей еще с 2009 -го года, еще со времен Украины. Сейчас Министерство обороны хочет у нас забрать эту землю. Суды выносят решение в пользу Министерства обороны, ссылаясь на то, что нам, покупателям, нужно было быть осмотрительными, выбирая земли близ бывших воинских частей. Эта воинская часть была разрушена еще и распущена в 1996 году. И с того времени здесь ничего не делалось. Никаких военных объектов здесь нет. Мы требуем наше имущество защитить и оставить его нам законным собственникам. Водночас українські розвідувальні підрозділи активно підсилювали інформаційний вплив в регіоні. Супутникові знімки, свідчення переселенців, записи телефонних розмов вони передавали дані про рухи російських колон. Централізоване постачання паливом, забезпеченням бандеруванням. Ця інформація об'єднувалася з місцевим громадським рухом. Українці на окупованих територіях ставали проривним ланцюгом інформаційної війни. У відповідь Росія намагалась вести жорстку цензуру і каральні підходи, а розстріли обшуки комендантські години, блокування зв'язку, але сила вже не в залякуванні. Люди навчились говорити. Вони блоку. Вали російські блокпости, спалювали прапори, погрожували відрізати шляхи постачання. У багатьох населених пунктах окупанти вже не контролювали вулиці. Місцеві патрулі забороняли просування чужинців. Допускали лише ті підрозділи, що складали рапорти з поясненнями. Втрати росіян були величезні, багато загиблих серед окупаційних сил, від рук місцевих груп. Багатьох взяли в полон, конфіскували техніку і зброю з боєприпаси. Російські солдати тікали містами, шукаючи укриття, де їх би не впізнали. Безпілотники української армії підказували місце перебування груп супротивників, і українські сили точками ударами ліквідовували штаби, акуратно уникаючи шкоди цивільним. Проти такого масового народного руху Кремль був би сили. Він почав терміново виводити частини, перекривати канали зв'язку, переводити. В тил резерви, але запізно втрачено місце впливу втрачено обличчя звільнителів Донбас, що мав бути фортпостом руського міра, перетворився на грудку спротиву, яка боляче виривається. Що ж, ці події показують, що втрачений контроль над людьми найнебезпечніший удар для агресора, коли окупантів сприймають як загарбників, а не визволителів. Їхня легітимність стане. Проста росіянка, що кинула слово в ланцюг протесту, розірвала інформаційний дискус Кремля набагато сильніше за десяток танків. Україна тут не тільки веде війну зброю. Вона веде війну сенсів і вже перемога на донбаських вулицях стає символом. Історія повертає зазіхальників спиною. Україна перемагає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення кримих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки. Кожен робить сам зустрічі. Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, Переможемо разом.